в отношении бюро и самой концепции прав человека. Потому что у меня очень сильные подозрения, что в обществе какое-то несколько неправильное отношение к правозащитным организациям. Ну, я уж не буду говорить, что периодически мы слышим, если вы не можете никому помочь, то за что вам платят. То есть, как бы, такой претензия, такая немножко социального иждивенчества. Во-вторых, люди рассматривают правозащитную организацию как что-то такое, комбинацию из кабинета психологической разгрузки и бесплатной юридической помощи. То есть придешь, ну, не помогут, то хотя бы выслушают, а если помогут, то, может, что-то сделают за нас. Совершенно неверная трактовка. Правозащитные организации, во-первых, никем не создаются снаружи, мы ее сами создали для себя. И предлагаем всем, кому не нравится то, что мы делаем, или то, как мы делаем, создавать свое, и пытаться самим реализовывать, может быть, лучше, чем мы. И второе, правозащитные организации абсолютно не создаются, чтобы помогать людям. Представьте, такую парадоксальную вещь выскажу. А для чего они вообще нужны? Логический вопрос, да? А вот правозащитные организации – это сторожевой пес. Вот наша задача – беспрерывно лаять, гавкать, если хотите, если больше вам нравится такой глагол. Мы вот как во дворе сидим и предположим, что вот народ живет в доме, да? И мы гавкаем: эй, народ, в огород лезут, права нарушают, покушаются на пространство. Будь бдителен, народ. Плохо. Вот там кусочек забора уже убрали, вот тут кусочек двора заняли. И с другой стороны мы лаем снаружи, потому что в данном случае правозащитники находятся между обществом и властью. То есть власть как бы вне, мы как бы внутри. И мы на власть лаем: не покушайся на забор, не заходи там, где не твое пространство. То есть задача, почему называется правозащитная организация, почему мы говорим о правах человека, потому что здесь нет конкретного человека. Здесь принципы, здесь концепции. Если будут действовать принципы и концепции, если будут действовать законодательства, построенные на этих принципах и концепциях, если будут институты государственные, которые эти принципы и концепции в состоянии реализовывать эффективно, правозащитные организации не нужны. Они как следить должны, они только смотрят. Нормально все действует. Потому что вместо них действуют институты. Независимое правосудие, работающие на благо общества и народа спецслужбы, работающие на благо общества и народа правоохранительные органы, представляющий народ парламент, работающая по заданию народа и по заказу народа исполнительная власть, а правозащитники только смотрят, как это все соотносится к защите прав и свобод человека, и как эти права и свободы человека реализуются на практике. И в этом смысле, и этим я закончу, в этом смысле ключевая формула прав человека заключается в двух, если хотите, состоит из двух частей, двух составляющих. Первую часть все прекрасно знают, я думаю, и вы прекрасно знаете, каждому разрешено все, что не запрещено законом. Замечательно. Формула все знают. Вторую часть, может быть, и знают, но очень редко, а чаще всего не знают. А у этой формулы есть вторая составная часть. Власти запрещено все, что прямо не разрешено законом. И в этом принципиальная разница. То есть, проще говоря, в любой момент, если мне что-то запрещают, мне должны показать, что этот запрет есть в законе. То есть, иначе я действую по своему разумению, по своей воле, так, как я хочу. Власть, когда говорит, что ей это позволено, или она это может с тобой сделать, она должна показать, что это разрешение содержится для нее в законе. Для того, чтобы правозащитники получали поддержку людей, для этого необходимо формирование, если хотите, гражданского общества или ощущение людей, что они граждане этой страны. То есть, что они не просто решают свои проблемы частные, а у них есть общие проблемы. Ну, там, чистота во дворе, да, так сказать, нормальные условия жизни и так далее. К сожалению, наше общество в этом отношении не развито. Оно атомизировано. То есть каждый человек решает свои собственные проблемы с той или иной степенью эффективности. У каждого человека есть семья, есть желание заработать деньги, есть желание сделать карьеру. Молодые, старшие, воспитать детей и так далее. То есть есть собственные частные проблемы, которые люди пытаются решить. Для того, чтобы правозащитников поддерживали, необходимо, чтобы общество ценило базовые права.
Причем это касается не только правозащитников, а журналисты тоже нуждаются в поддержке. Когда ликвидируются газеты или журналы, или закрываются телеканалы, у нас много людей выходит на улицу и говорит, как мы без этого, как мы без свободной информации, как нам без этого жить. Люди считают, что никто не выходит. Значит, газеты пропадают. Когда там нападают на журналистов, та же самое дело у пана Ахмедьярова, кто выступает с протестами? Правозащитники, частично демократическая общественность, все это достаточно ограниченное количество людей. Люди не ценят свободу как ценность. То есть они не ощущают свободу как самостоятельную ценность. Я вам приведу простой пример. В моей колонии, где я содержался, нарушали права осужденных. Я начал жаловаться. Администрация быстро включила ограничения, там не стала людей в город выпускать, там, перекрыла еще что-то и так далее. Ко мне пришли осужденные и говорят, не жалуйтесь, пожалуйста, а то нам хуже становится. Я говорю, так права-то будут продолжать нарушаться, вот те. Да, но сегодня выпустят в город. Я говорю, да, но завтра те же права все равно будут нарушаться. То есть вы хотите, чтобы сегодня выпустили в город? Да. Хорошо. Я перестану жаловаться. Прошло где-то с полгода. А права те нарушаются, там не платят вовремя зарплату и так далее, и так далее, и так далее. То есть люди, и получилась ситуация, они ко мне опять приходят, вы так пожалуйтесь, чтобы нам ничего не было. Я говорю, а как я так пожалуюсь, чтобы вам ничего не было? То есть надо жертвовать чем-то для того, чтобы что-то получить. Люди сейчас не готовы жертвовать. Они не готовы жертвовать покоем, они не готовы жертвовать благополучием, они не готовы жертвовать чем-либо за для них пока еще некие эфемерные права. Где они, когда еще там будет свобода слова? А сейчас с работы уволят. Я могу привести еще один пример оттуда же. Вы говорите про правозащитников. Я вам приведу пример про преподавателей. Это был 2007 или 2008 год, меня пригласили в Министерство образования. И там был разговор о подготовке методических пособий по преподаванию прав человека в школах. Можете ли вы помочь? То есть у вас опыт, там, вы готовили, вы лекции читали и так далее, в том числе за рубежом. Можете ли вы помочь его составить? Я сказал, не проблема, можно. Но можно узнать, кто будет читать курс прав человека. Они говорят, что вы имеете в виду? А я говорю, а курс прав человека, он такая особенная дисциплина, что его может читать только свободный человек. То есть дети, особенно в школе, они сразу почувствуют фальшь, они сразу почувствуют лицемерие. Что, как человек, представьте себе, вот в школе, да, особенно в нашей школе, которая зачастую похожа вообще на, не знаю, на армию, там, да, такая конкретно командно-административная система жесткого образца, все по приказу, все нормально и все. И вот представьте себе, какой-нибудь там еще хам-директор в присутствии школьников там распекает завуча или распекает преподавателя там, литературы или кто читает государство и право. Вот он его распекает там, разными словами, вынуждает там что-то делать неправильно и все такое. И потом этот человек будет приходить и рассказывать о ценности собственного достоинства человеческого, основана концепция прав человека, о правах человека и так далее. Бессмысленно, невозможно. Надо освободить учителя, надо освободить преподавателя. Он должен быть свободным человеком с уважением собственного достоинства, тогда только он может что-то читать. А так он просто будет читать права человека как физику, лучше это вообще не делать. Потому что это не точная наука, это гуманитарная дисциплина, и ее таким образом невозможно преподавать. Поэтому это очень сложный вопрос, который вы делали, и многое зависит от общества. Это так же, как с политической оппозицией. Когда я читаю форумы, где только ленивый не пинает нашу оппозицию, то есть, причем со всех сторон, справа, слева, сверху, снизу, все такое, я сразу же спрашиваю, господа, вы считаете, что политическая оппозиция вам нужна? В принципе, из форумов следует да. Вам это не нравится? Да. Создавайте свою, создавайте другую. Либо поддерживайте эту, то есть что-то хотя бы делайте. То есть если вы ничего не делаете, ничего меняться не будет. Какой бы ни был умный, грамотный, энергичный правозащитник, он собой не в состоянии заменить ни действующую судебную систему, там, не очень эффективную адвокатуру, там, будем говорить так, решающие собственные вопросы, иногда прокуратуру. То есть мы не можем, мы только сообщаем. Вот такая ситуация. Вы поддерживаете наше сообщение, будет более весомо. Это то, что называется общественное мнение. У нас, к сожалению, пока митинги это не столько выражение несогласия, сколько такой вот вызов. То есть, потому что власть не дает, а мы идем. И это ненормально. И это прежде всего проблема власти, а не людей, которые выходят. То есть власть либо должна признать право на мирное собрание, либо вообще его отменить.
потому что это доходит до полного, извините за выражение, идиотизма, я по-другому не назову. Я несколько лет назад обратился в наш акимат, когда вот это было принято знаменитое решение Маслихата об одном единственном месте за СРРКой для проведения мирных собраний, я задал, с моей точки зрения, ехидный вопрос. Хорошо, одно место, оно позволяет провести митинг, позволяет провести пикет. У него проблемы с демонстрацией, потому что демонстрация как минимум предполагает от одного места к другому проход. Вот. Там тоже народ в акимате изобретательный, он сказал, ходите по кругу. Нормально. То есть они тоже, да, у них тоже все хорошо с юмором. Вот. А если говорить серьезно, то, понимаете, пока митинги, митинги не являются тем, что общество считает важным. В любом случае они нужны, потому что несогласные выходят. Вспомните российский тот же самый пример, стратегию 31, да? Когда они ходили, аккуратно пытаясь пробивать свое право собираться там, где они считают нужным. И в этом отношении они абсолютно правы, что выходят на то место, которое они считают нужным. Потому что, опять мы же, помните, начали рассказывать про принципы, да? Принцип прав человека. Один из ключевых принципов свободы мирных собраний называется sight and sound. Sight and sound. Что значит sight and sound? Это означает, что мирные собрания должны проводиться там, в пределах видимости и слышимости целевой аудитории. То есть, если я критикую, как я это называю, если я критикую действия Комитета национальной безопасности или Генеральной прокуратуры, мне непонятно, почему я должен пикетировать киномеханика кинотеатра СРРК. Он мне ничего плохого не сделал. Он там сидит себе и пускай сидит. Вот. Я обращаюсь к тем, чьи действия я критикую. Ведь люди собираются на митинг не для того, чтобы друг другу что-то сказать. Они друг другу и так скажут. Они могут собраться в закрытом помещении и так далее. Они приходят выразить протест против чего-то и привлечь внимание. Во-первых, тех, против действий, кого они выступают, во-вторых, общество. Через средства массовой информации, через просто проходящих прохожих, просто через людей, через освещение. Вот главная цель митинга. А не просто решение, то, как считает алматинский акимат, вам что нет места, где поговорить, мы вам выделим за кинотеатр СРРК. Да дело не в том, что есть место, где поговорить или нет. Главная цель донести месседж, как говорится, то есть сообщить, что мы считаем неправильно. А может быть, что мы считаем правильно. И это право людей. Вот. К сожалению, пока этого права в Казахстане по существу нет. Вот. И то, что пытаются его пробить, эту брешь в этой стене, хорошо. Это абсолютно правильно. А что будет? Наша власть аккуратно, она, хватает, сажает. То есть такой перманентный процесс. Я помню, первый, кто в моей памяти был задержан, вот таким образом были известный, наверное, вам, бывший, его, может быть, вы уже не помните, был такой вице-премьер, министр науки Галым Абельситов, и тогда раньше он был председателем антимонопольного комитета Петр Свой. Их двоих задержали на Старой площади за то, что они читали Конституцию. Представляете? То есть они читали Конституцию, наши права, раздел, человек, гражданин, его права и свободы. Вот они его читали, их за это забрали за организацию несанкционированного чтения. Вот, прямо на ступеньках вот этого университета, который на Старой площади. Поэтому пока это не будет переломлена, эта ситуация, хорошо, что есть люди, которые готовы рисковать, готовы, аккуратно по 15 суток или там по сколько-то отсиживать, и пытаются все равно это делать. И молодцы. Хорошо, дай Бог, чтобы их дальше поддерживали. И все-таки, в конце концов, что-то у власти щелкнуло, что вообще так нельзя с людьми обращаться. Правозащитное все движение во всем мире финансируется из частных источников. Иногда оно финансируется государствами, то есть из неких государственных фондов. Почти очень редко, а точнее никогда, и это вообще, если хотите, принцип правозащитного движения, не брать деньги у своего государства. Потому что иначе ты не сможешь его критиковать. То есть ты сразу будешь зависим. Поэтому нигде правозащитные организации не получают денег от своих государств. В государствах демократических они существуют на деньги собственного бизнеса. То есть там очень активно поддерживает бизнес. Я могу сказать, что крупнейшие, фонды, которые спонсируются бизнесом на Западе, они являются главными источниками поддержки. Значит, если взять Казахстан, то у нас, даже при том, что есть ряд бизнесменов, которые бы, может быть, и хотели бы нас поддержать,
Все боятся. То есть самим дороже. Вы же на власть лаете, а бизнес зависит от власти в значительной степени. Завтра прибежит санэпидстанция, послезавтра налоговая инспекция, послезавтра финполиция. И зачем мне эта головная боль? Значит, правозащитник, он же тоже человек, да? Он тоже хочет кушать, у него тоже есть семья. И помимо того, что он хочет кушать, ему надо где-то что-то печатать, где-то собирать информацию, ездить в командировки, чтобы что-то делать, какие-то анализы проводить. Значит, ему нужны средства. Дальше начинается процесс поиска средств. Процесс поиска средств открытый, прозрачный. Пожалуйста, любой, кто создаст правозащитную организацию, могу поделиться. Выходишь на, если хотите, на площадку с предложением. Хочу мониторить ситуацию в колониях Казахстана для помощи заключенным. Вот мы выпустили там целую серию памяток о правах заключенных. Кто поддержит? Кто хочет? Смотришь по интернету, какие фонды существуют, какие международные организации существуют, какие деньги они представляют, под что. То есть каким образом. Смотришь, пишешь заявку. Хочу вот на то-то. Поддержите? Поддержим. Спасибо. Дальше начинается обычная работа. Составление заявок, бюджеты, отчетность, налоговая инспекция, уплата налогов. Все прозрачно. Смотрите. И хочу. Финансируем, поэтому мы финансируемся из целого ряда источников. Не только, как бы мы что-то все американские считаемся. Да нет. У нас из разных, это и частные фонды, Институт открытого общества, то есть фонд Сороса, и вот Национальный демократический институт нас поддерживает, а с другой стороны нас поддерживает правительство Норвегии, правительство Швеции, правительство Нидерландов. Третий Европейский Союз, с четвертой $150 тысяч мы в год получаем от Управления Верховного комиссара по делам беженцев, и помогаем лицам, ищущим убежище, беженцам и так далее. То есть, наверное, где-то около 20-25 разных доноров, межгосударственных, государственных, частных. Все это можно достаточно легко посмотреть, и прозрачность есть. Вот сразу хочу снять у этого вопроса подтекст. Да? То есть самое любимое, кто платит, тот заказывает музыку. Ну, вот это прям такой любимый тезис. Да ничего подобного, ребят. Да ну совершеннейшая ерунда. Я говорил то, что сейчас говорю, когда вообще никаких еще американцев тут не было. Не то, что денег их самих не было. То есть я ни в чем не поменялся. Я вот чем занимался в конце 80-х, в 90-х, в 93-м создал организацию, более-менее нормальное финансирование пошло с 98-го. Вот считайте, с 89 по 98-й, что я говорил и что я продвигал, и свои идеалы, я их точно так же продолжаю отстаивать. Они ни в чем не поменялись. То есть никто меня никуда не подвинул, никто меня не прикупил, не передал. Вот. И мне всегда очень странно это слышать, потому что какой-то такой, всегда говоря, обвиняют в двойных стандартах. Мне кажется, что здесь тоже такие своеобразные двойные стандарты. То есть получается, что правозащитник, который получил там, по гранту финансирование за рубежа, он немедленно переметнулся, а бизнесмен, который аккуратно работает с тем же самым за рубежом, он почему-то нет. Он почему-то патриот остался, а мы почему-то стали вдруг немедленно продажные все. Государство, которое, наше родное государство, которое получало гранты, транши от Международного валютного фонда, от Соединенных Штатов Америки и так далее, оно вроде как по определению патриотично, а вот правозащитник, он сразу же, вот он такой, сразу перемет. Ну, все это не очень серьезно, и говорить на эту тему даже особого смысла нет. Если из крупных таких достижений, которыми мы можем гордиться, ну, таких, которые видимые, сразу могу сказать 3, чем мы очень гордимся. Первое, мы были те, кто инициировал и добился отмены выездных виз. То есть вот то, что вы ездите спокойно, просто берете паспорт, получаете визу в другую страну и уезжаете, вы даже себе не представляете, что еще до почти конца 90-х годов вы должны были ходить в АВИР, ставить штампик выезда, мучиться всеми, еще может поставить, может не поставить, проходили некий такой в Комитет национальной безопасности, некие ваши паспорта отправлялись для того, чтобы проверить, можно вас выпустить из страны. То есть сейчас вы даже об этом не думаете, как любой гражданин любого нормального государства цивилизованно, просто берете паспорт и едете отдыхать или в командировку. Второе, мораторий на смертную казнь и практически отмену смертной казни. 10 лет мы за это воевали. К счастью, мы сейчас к этому пришли. Это отдельная тема, которую, если хотите, пригласите меня еще, потому что есть всегда в любой аудитории сторонники смертной казни. Я категорический противник, и у меня есть для этого аргументы, почему. Третье, это очень много мы пытались сделать с реформированием пенитенциарной системы. То
То есть очень много усилий положили. И что-то нам где-то удавалось сделать. Все-таки сейчас общественность получила, не во всех странах это есть, даже по советскому пространству мы получили доступ в места лишения свободы, есть возможность какого-то хотя бы общественного контроля, что-то добиваться. К сожалению, последние несколько лет это произошел откат и передача обратно тюремной системы из ведения Министерства юстиции и Министерства внутренних дел, с моей точки зрения, совершенно неправильно, и ошибка, нам это противостоять не удалось. Теперь мы, может быть, многое сделали путем того самого лая, предупредили что-то, что могло быть хуже. В конце 90-х годов ныне известный Рахат Алиев был назначен заместителем председателя КНБ и председателем КНБ по Алмате-Алматинской области. И он начал консультации, ну, так сказать, там и с оппозицией в том числе. И вот он меня пригласил на консультацию, мы с ним разговаривали, и что интересно, он ответил на этот вопрос, на ваш, очень своеобразно. Меня потряс этим ответом. Он сказал, что я думаю, что оппозиция всем нужна, она должна рекомендовать власти, значит, как делать, анализировать действия властей, предлагать более лучшие, так сказать, решения, то есть консультировать и так далее. Ну, я, извините за выражение, такое непарламентское обалдел, и говорю, она вам что, научно-исследовательский институт, что ли, оппозиция? Она к власти хочет прийти, что она вас будет консультировать? У нее задача вас критиковать. Вы, пожалуйста, собирайте себе ресурсы научные, интеллектуальные, принимайте решения. Цель оппозиции прийти к власти. Поэтому чем должна заниматься оппозиция? Делать все, чтобы прийти к власти. Вот ее главная задача. Другой задачи у оппозиции нет. Другой вопрос, что для того, чтобы приходить к власти, оппозиция должна использовать весь тот набор средств и методов, которые ей позволяет существующая политическая ситуация. А существующая политическая ситуация оппозиции пока ничего не позволяет по целому ряду причин. По причине такого авторитарного характера политической системы, очень четких ограничений деятельности оппозиции. Я всегда говорю, что про наши выборы можно сразу говорить, независимо от того, как они пройдут. Сразу говорить, что они сразу будут необъективными и нечестными. Меня спрашивают, почему? По очень простой причине. Если оппозиция не будет свободно регистрироваться, объединяться, привлекать к себе сторонников и появляться на центральных телеканалах, неважно, как будут считать в день голосования. Уже не принципиально. Потому что нет самой главной составляющей деятельности оппозиции, ее публичности и привлечения интереса. Вторая проблема – это та проблема, что оппозицию в обществе, то есть нет общественной поддержки оппозиции. Что поразительно, критика есть, то есть общество чем-то недовольно по социальным вопросам, политическим, но оппозиции, то, что мы называем настоящей поддержки, нету. А если нет поддержки, то и оппозиция действует так, как ей позволяет ситуация, потому что она больше себя представляет не массовые политические партии и движения, она больше позволяет политические клубы по интересам. Она собирается по разным интересам, и как этот политический клуб может действовать, так он и действует, как ему позволяет ситуация. При этом я уважаю целый ряд фигур в оппозиции, некоторые из них давно, 20-25, пытаются продвигать в том числе демократические идеи, но пока оппозиция находится, она очень слаба, и слаба объективно. Не только, то есть ее можно критиковать за недостаток активности, недостаток средств. Я с ужасом слышу, как ее призывает кто-то с высоких трибун: займитесь малыми делами. Я вообще, да, оппозиция не должна заниматься малыми делами. Она реализует политический драйв, она реализует политическую цель. Она придет к власти, будет менять политику и, соответственно, через государственные институты менять ситуацию и улучшать положение. А оппозиция, которая должна идти в народ путем уборки подъездов, не знаю, субботников, это не оппозиция. Это может сделать общественная организация, чистый двор, ради бога. Делать. К оппозиционной деятельности это не имеет отношения. Думаю, что за этот счет она наберет очков. Поэтому она является отражением или продолжением нашего общества.